магнит в 2 раза меньше предыдущего, стоит он уже 250 рублей. Покажи нам его. Вот он, друзья, 250, вот такой магнит. Следующий магнит еще А где акула? И самый маленький магнит, друзья, самый маленький магнит, ты взял его? Вот он, называется он линза, стоит он 100 рублей. Еще раз напоминаю, кто фотографируется на нашем